Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Інколи людині корисно знати сам механізм того, що з нею відбувається. Такі розуміння, ніби робить страшне, не таким страшним, допомагає правильно прожити неприємний стан. Так ось стрес: стрес це не специфічна реакція на подразник, тобто на якусь зовнішню зміну у нашому житті. Новини зненацька, раптові зміни планів, втрата, переїзд, весілля чи розлучення. Тобто, не обов'язково зміни мають бути негативного чи неприємного для нас характеру. Наш організм влаштований так, що уміє підстроюватися під зміни певного діапазону, реагувати і адаптуватись. Наприклад, спека викликає потовиділення, під охолоджує наше тіло, і організм як система повертається в рівновагу. На сонці зіниця ока перетворюється на крапку, а у сутінках розширяється. А реакція ока на потрапивший у нього пил, це сльоза. Все це приклади того, наскільки наша внутрішня система збалансована. Реакція ж на стрес вона не специфічна, тобто фізіологічна, на раптову інтенсивно вимогу адаптації до нових умов, тобто це така універсальна відповідь, яка приводить увесь організм у стан підвищеної здатності реагувати на подразник, тобто стан підвищеної ресурсності, щоб ми могли з тим подразником впоратися, адаптуватися незалежно від того, приємні зміни чи ні, має значення їх інтенсивність. Інтенсивніший подразник, сильніший стрес на рівні фізіологічному, це викид адреналіну реакції імунної системи, зміни в процесах обміну. З одного боку стрес є таким, ніби перезавантаженням. І якщо без фанатизму, стресовий стан дає нам деякий імунітет надалі. А з іншого тривалі та значні стреси людину виснажують. Звичайно, реакція стресу вона для людського організму десь і несе якісь і позитивні боки. так? Але якщо ми переживаємо стрес занадто часто, чи а, це довготривалий такий стан, ми можемо отримати негативні наслідки. Так, про це? стресу ввел Ганс Стрес це неплохо. Це просто якась внештатна ситуація, яка мобілізує цілий організм, і організм з ним справляється. Це неплохо. Другое дело, когда э, сил организма не хватает, чтобы справиться с стрессом. И тогда возникает болезненная ситуация. Э, те э, ситуации, с которыми мы сталкиваемся в жизни, они, по сути, редко бывают со всеми экстраординарными. То есть редко они такие, чтобы вывести человека из колеи в принципе. Да? Э, такие сильные стрессы – это гибель родственника участия в боевых действиях, и они действительно вызывают сразу болезнь. Но по сути тот, что мы обычно называем стрессами, это нахамил родовец, нахамила бабушка в общественном транспорте. Человек изначально здоровый с ним справляется, он не замечает их или отвечает на них адекватно. Но когда их много и когда человек изначально озадачен какими-то своими внутренними проблемами, проблемами в семье, проблемами, которые тянутся из детства, они вызывают дискомфортное ощущение, вызывают тревогу. То есть виноваты не стрессы, а виновата наша реакция на них. Вы сказали, когда людина реагирует адекватно. Что мы имеем на увазе под адекватной реакцией на стресс? адаптируется с ситуацией, в которую он попал, и справляется с этой ситуацией. Да? Или устраняет, если ее можно устранить, или игнорирует, или меняет свою стратегию поведения так, чтобы эта ситуация не была для него проблемой. При этом, когда ситуация проходит, человек не думает о ней. Он возвращается домой и не думает о той продавчице, которая ему нахамила. Он э, розлікається з ребенком і не думають о своей Трохи з основ виховання. А, таке радянське чи пострадянське виховання, яке ще ну я думаю, що у великій мірі у сім'ях збереглося, це коли ти маєш бути такою хорошою дівчинкою. Якщо хтось тебе з рівноваги, то треба посміхнутися і зробити вигляд, що все нормально. Ще є такі в сім'ях. Наскільки це продуктивно, коли дійсно ну, є у нас якісь такий травмуючий фактор? Дело в том, что культура, в которой мы воспитываемся, она немного сказочна. У нас есть иллюзия, что нас должны любить, с нами должны быть вежливы, да? что мы хорошие. Это иллюзия. Большинство людей, с которыми мы встретимся в своей жизни, их миллионы, они будут к нам безразличны, это нормально. Они не будут нас знать, они нас забудут, это нормально немного меньшему количеству, мы будем сильно не нравиться. Это тоже нормально. Если я буду пытаться воспитывать, это неправильно. Нельзя перевоспитать взрослого человека. Это ограничение его свободы выбора. Если я буду обороняться, это правильно. Я отстаиваю свое право на жизнь. Очень малому количеству людей мы нравимся. Очень малое количество людей нас любит. Но не все люди, которые нас любят, любят нас так, как нам хочется этого. Потому что часто их проявление любви не совсем соответствует нашим ожиданиям. И это тоже нормально. У них своя жизнь, у них свои представления о любви. Другая проблема в том, что нас учат нравиться. На самом деле мы не должны нравиться мы должны быть самими собой. Нравится мы должны лишь людям, которых зависимы или эмоционально, это родственники, это дети, это жены наши, или людям, от которых что-то хотим получить. Это начальство, это деловые партнеры. Мнение остальных людей, в принципе, не должно нас волновать. Если мы переживаем станы стресса, Довготривало, чи вони повторюються, накопичуються ці стани. Ми можемо себе піймати на відчутті тривоги. Наприклад, я прокидаюся, я не бачу якихось об'єктивних причин тривожитися, але якийсь такий стан нездоровий може бути. Так що ми робимо в цьому випадку? Люба неприємна ситуація викликає у нас печаль, страх, тривогу. це емоція, направлена в будущее, коли ми намагаємося передбачити дальніший ход забиті. и их как-то предупредить. В самой тревоге, в самом страхе нет ничего плохого. Это просто сигнал о мобилизации наших возможностей, сигнал как-то уйти от опасности, сигнал сосредоточиться, быть внимательным, уделить больше внимания данной ситуации. Проблема возникает тогда, когда тревога неадекватна стрессу. Если эти тревоги повторяются, то они часто становятся в общей несоответствующей ситуации вы уже тревожитесь перед тем, как зайти в супермаркет, где один раз попали в неприятную ситуацию. Или тревожитесь перед тем, как зайти в метро. Если дальше тревога распространяется, то получаются уже фобические, невротические реакции, когда человек не может выйти из квартиры, когда человека охватывают панические атаки когда тревога настолько неадекватная, то есть когда она не соответствует причине, которая вызвала ее, то скорее всего есть какой-то фактор, какая-то причина, которую мы не видим. И именно в этот момент нужен специалист. Потому что у него другая картина мира, потому что он увидит или подскажет, где сидит та травма, которая просится наружу через тревогу. Поэтому самостоятельно справиться с такой тревогой практически нельзя. И что такое паническая атака, то есть за какими знаками я могу понять, что, например, у меня сейчас паническая атака? И что я могу сама, или что человек может сама, когда себя поймал в этом состоянии, что может сама сделать, чтобы все было нормально, чтобы выйти из этого состояния? Паническая атака – это состояние острой тревоги, причем настолько острое, что она проявляется на физиологическом уровне. Это сердцебиение, головокружение слабость, повышение артериального давления до незначительных цифр. Паническая атака никогда не проявляется повышением артериального давления до 200. Она абсолютно безопасна, несмотря на то, что человек переживает ужасные ощущения. Ему кажется, что он убирает, что у него инфаркт, инсульт и тому подобное. Если с панической атакой ничего не делать, она пройдет самостоятельно. Но часто в нашей культуре человек начинает э, продуцировать какое-то неправильное или избегающее поведение. Это вызывать скорую помощь, рассказывать родственникам, как ему плохо. Этим он усугубляет ситуацию. Его начинают жалеть. Он получает выгоду от этого скорая помощь начинает в белом халате кивать головой, ой, давайте выпьем эту таблетку, давайте вас уколем и так далее. Это, сама эта ситуация э, намекает на какую-то болезнь. И человек уже убежден, что он серьезно болен. И каждый раз, когда подобная ситуация или легкая тревога, даже не паническая атака повторяется, он начинает действует так же, как действовал тогда. И сам себе создает, инициирует снова паническую атаку. В любой тревоге он будет искать признаки того ужасного состояния и ходить по врачам, и обращаться к невропатологам, кардиологам, терапевтам, потому что не принято у нас обращаться к специалистам психического профиля. Вначале он оббежит всех-всех терапевтов. Ему поставят вегето сосудистую дистонию, которую будут лечить долго, упорно и с малым, скажем честно, эффектом. Второй крайности – это когда человек сам себе начинает лечить. Это когда он начинает шариться по форумам, интернет-форумам, по сайтам и э, еще больше убеждаться в том, что он болен. Большинство сайтов созданы с коммерческой целью, то есть чтобы человек довел себя до такого состояния, когда обратится к автору сайта, чтобы заплатить ему деньги. Да? Поэтому данная стратегия поведения тоже неправильна. Да? Правильным является или ничего не справиться, потому что каждый из нас переживал паническую атаку, но не обзывал это там. Когда мы взрослеем, когда являются кризисы, кризы, каждому бывает плохо, каждому бывает душно в метро, каждому бывает душно в магазине. Это нормальная реакция. И если этот человек просто подумает, а, ерунда, и пойдет дальше, то паническая атака не разовьется в невроз. То есть мы можем сказать, что паническая атака, есть симптомы, это симптомы функциональных розводов. То есть загрозы работы, например, сердцу, паническая атака, она не несет, так? Да, да, панические атаки, как любой другой невроз, как любая психосоматика, являются функциональным расстройством. При них нет органических коррелятов расстройства. Улучшение пульса, повышение артериального давления при панических атаках сравнимо с таковым при подъеме нетренированного человека на третий этаж. Или при состоянии, которое возникает во время хорошего секса. Це не вредно, це фізіологічне состояння. Чи маємо ми якийсь набір таких здорових реакцій, коли ми у стресовому стані? Тобто, наприклад, якщо ми дивимося там рік півтора року телевізор, страшні новини, текст, який страшний в голову отримуємо, картинкою це підкріпляємо. І... а мы понимаем, что это нас из стану равноваги выводит. Чем можем, чи, чи можем нам, например, я не знаю, сделать какие-то физические вправы, как-то снять этот там, где мы находимся? Важно понимать, что причина все равно сидит в вас. И она не в том, что вы смотрите телевизор, не в том, что вы ходите там, в какой-то лифт или входите в метро, а в том, что вам нужно тревожить, тот, что вы по жизни делаете что-то не так. То, что вы убеждены, что пожизненно делаете что-то не так. Что внутри вас сидит какая-то травма, о которой вы не знаете во время панической атаки, иначе она бы не возникла. Э -э, причиненная в детстве, причиненная в школьном возрасте, о которой вы не помните, которую вы не знаете. И эту травму можно решить. Вы действительно можете сделать какие-то забавные дыхательные техники или упражнения, чтобы охладить свой мозг. Вы не проработаете эту травму у вас будет повторение панической атаки через какое-то время. Второй вариант ⁇ это кардинально сменит ситуацию. Э, пример. Э, у меня была пациентка, которая страдала паническими атаками, но при этом жила с нелюбимым мужем на одной территории, и в принципе это был уже не муж. Они 10 лет назад развелись, но они жили в одной квартире. И во время панической атаки она привлекала помощь своему бывшего мужа. Он ходил вокруг него, вызывал скорую помощь, потерял лицо полотенцем и так далее. Потом у нее, у нее возник любовник. Панические атаки стали меньше. Потом она решила уйти от мужа и два или три месяца жила с любовником на его территории. Панические атаки ушли. Потом она вернулась к мужу. Панические атаки возобновилась. Она не решила свою проблему. Основная проблема это не в панических атаках, а в том, что что-то заставляет ее жить с мужем. Что-то мешает ей построить нормальные отношения с другим человеком. Но когда она сменила ситуацию на время, больница прекратилась. Ушел раздражитель. Но она вернулась к той же травме. Она залипла, она ее не решила. Ну и третий вариант, который есть, это вариант медикаментозного лечения, но он тоже не решает травму. Он повышает общий тон, человек становится спокойнее, ему становится веселее жить, он более продуктивно справляется со своими стрессами и не доводит дело до тревоги, до панической атаки. Но это не меняет стратегию поведения, не меняет его ошибку в мышлении, ошибку навыков, которые он приобрел в детстве. Ми згадували тут фобії. Чи можемо ми сказати, що людина, яка має фобію, наприклад, нехай це буде агорафобія, вона може жити довго і щасливо. Чи фобії вони теж є ознаками того, що стратегічно ми щось робимо неправильно, що якась травма глибша вона веде нас саме цим шляхом житті. і потрібно міняти саме це? Тут ми повинні розділити фобії в. поп-культуре, да, то, как понимается оно из интернета, из книг, и фобия действительно вместе с аспекте. А фобия в поп-культуре – это любой страх. И таких страхов у людей масса. Каждый из нас, если задумается на эту тему, найдет у себя фобию. Когда ко мне приходит человек и говорит, у меня фобия летать на самолетах. Ага. А вы часто летаете на самолетах? Наверное, вы бизнесмен или туроператор. Нет, я не летаю на самолетах. Ага откуда вы знаете, что у вас фобия полета на самолет, если вы не летаете? Вы когда-нибудь летали? Нет, но ну, мне очень страшно об этом думать. Понятно. А вы в ближайшее время, наверное, собираетесь куда-то лететь. Да нет, не собираюсь, может быть, когда-то полечу. В таком случае, что мы будем лечить. То, что самолет, это ну, действительно что-то тревожное. Это логично. Это признак здоровья, бояться чего-то неизвестного. Да? Но это не фобия в медицинском смысле слова. Фобия, в митинге, в медицинском смысле слова, становится болезнь, страх, когда он серьезно ограничивает социальную жизнь. Когда человек боится выйти из дома, когда человек не может пользоваться метро, это действительно проблема. Это действительно лечится, и лечится достаточно легко, если лечится причина если лечится вот та психотравма, которая сидит где-то глубоко, а не учится человека справляться с этой фобией каким-то другим путем. То есть, наоборот, учится ездить в метро или учится там определенным образом дышать в метро или там что-то делать, там газету что-то В данном случае мы не лечим болезнь, а учим с ней жить. Поэтому такая терапия длительная и в любом случае это вплывет всплывет в чем-то другом. Если не лечить такие стани, если не заниматься. Тут мы видим сразу две проблемы. Первая проблема – боязный лифта, вторая проблема в том, что человек пытается проектировать свой внутренний мир на других. Людей. Ну, боится ты в лифте, но хорошо тренируй ноги, причем тут твои дети. Если человек постоянно испытывает тревогу, а важно понимать, что тревога – это добрый знак, это сигнал о том, что мы тактически делаем что-то не так, что мы не умеем общаться с людьми, что мы тактически живем не с правильным человеком, что у нас тактически неправильные отношения с родителями, да? то постоянное состояние тревоги вызывает депрессию, вызывает уныние, и депрессия в этом случае это значит, что мы стратегически делаем что-то не так, что мы в принципе по жизни делаем что-то не так. Когда депрессия захватывает, она касается не только страшных, в кавычках, стрессовых ситуаций, а жизни в целом. И общая э, мотивация жить и быть успешным падает. И общая успешность наша, удачливость наша падает. И мы начинаем бегать по замкнутому кругу. Потому что мы ничего не можем сделать, мы ничего из себя не представляем в этой жизни, потому что заняты своими внутренними проблемами, а не жизнью. Жизнь интересна на самом деле. Мне очень неспокойно, когда близко острые предметы, ножи, выдолки, даже спицы для вязания. Меня ухоплия паника, мотиво. С этим можно что-нибудь сделать. Оксана 32 роки. Такие состояния связаны с внутренней агрессией, чувством вины перед кем-то или э, чувством обиды на кого-то и боязнью, что вы себя не совладаете и воткнете этот нож или спичу в кого-то. Это психотравма на глубоком уровне. Психотравма это проявляется в скрытой агрессии, в том, что вы в своей жизни не проявляете эту агрессию. Агрессия ⁇ это хорошая эмоция. Она позволяет нам быть успешными, она позволяет другим людям не садиться нам на голову. Но часто нам выгодно, когда другой человек сидит нам на голову, потому что он берет часть наших проблем на себя. Вы слагаете себя ответственность за свою жизнь на этого человека. Да? Теоретически эту фобию можно проработать, когда мы перестроим ваше мировоззрение, решим те психотравмы, которые заставляют хранить в вас это чувство вины, это чувство агрессии, это чувство обиды. Но не все люди идут на это. Почему? Потому что если мы все правильно сделали, вам придется эту агрессию проявлять. Вам придется послать того человека, который вас раздражает. А этим человеком может быть ваш муж, который вас обеспечивает. И вам придется идти и искать нового мужа, зарабатывать себе деньги на жизнь, взять ответственность за свою жизнь на себя. Не все на это согласны. Лучше уже бояться ножей, спиц, получать иногда от мужа по лицу но при этом ничего не делать, но при этом быть безответственным по отношению к своей жизни. Поэтому подобные состояния лечатся, но только тогда, когда человек готов изменить свою жизнь. Не всегда это более комфортный вариант, чем просто сидеть и бояться на жизнь. Я помню твой стан у школе перед контрольными чи перед испытами. Я досі бачу у вісні часто якісь іспити чи слухання и прокидаюсь в таком же стані. Чи якось можна позбавитись таких снив? Валерия, 28. Это весьма частая проблема, весьма частое состояние и от этого состояния легко избавиться. Э, можем заранее сказать, что ситуация экзамена, ситуация выступления она э, неправильна, она психотравматична и она иррациональна. Успех на экзамене не зависит от того, как вы овладели специальностью. И это только показуха. Это только система нашего образования, которая изначально заложена психотравматизация людей, изначально заложена вырастить несчастливого и удачного человека, а человека, который будет бояться авторитета. Человек, который должен чему-то соответствовать. На самом деле мы не должны ничему не соответствовать. Большинство успешных людей, но они не соблюдают эти социальные параметры. Да, мы можем вспомнить даже вышестоящее руководство любой страны, в том числе наше. Это люди, которые имеют собственное мнение и не боятся авторитетов и отстаивают свое мнение перед другими людьми. Но таких людей мало, именно потому, что вся наша система образования построена на унижении, построена на поклонению авторитета. Не всегда этот авторитет может заслуживать уважения. Если здоровым взглядом посмотреть на воспитателей детских садов и учителей, то я боюсь кого-то обидеть, но это реально, 80% таких людей ущербны чем-то ущербны, и они не вызывают у меня уважения. 20% это люди, любящие свою работу, действительно профессионали. 80% людей, судьба вашего ребенка от них зависит, и вы отдаете на 10-13 лет ребенка в этот коллектив, к этим авторитетам, ну понятно, что у ребенка будет немного деформированная психика. Отношения в детском саду можно чем-то сравнить с отношениями в концлагере. Да? Отношения в классе школы можно сравнить с чем-то с коллективом в тюрьме. Ваша проблема э решаема, она легко решаема, и она часто, ее надо решать, да? чтобы быть ответственным человеком, чтобы быть свободным человеком, чтобы не преклоняться перед пустыми авторитетами, опираясь только на их титулы или на их возраст, что глупо. Люді з возрастом не становиться умнією. У мене проблеми зі сном. Я прокидаюсь на кілька годин раніше, ніж треба, і не можу заснути знову. Я виснажена і якась несконцентрована. Забуваю вимикати світло. Мені порадили займатися більше фізичною працею в домі чи на ділянці, але мені здається, що не допомагає це взагалі. Олена Валентинівна 34 роки. Це знак, того, что вы тревожитесь в течение дня. Что у вас есть проблемы, которые ваша бессознательно, сознательно, не знаю что, вы сами пытаетесь решить во время сна. И вместо того, чтобы отдохнуть, вы думаете о тех проблемах, которые постоянно волнуют вас в жизни, постоянно волнуют вас и днем, и ночью. Надо найти корень этой тревоги, корень этих проблем. И, скорее всего, как я уже говорил, виноваты не проблемы, а ваше отношение к ним, ваши стратегии, благодаря которым вы не справляетесь с этим проблемой или справляетесь, но терпите в себе сильную тревогу. Решим проблему, он нормализуется. І що ми можемо сказати? Робота на ділянці, робота на свіжому повітрі, доглядати за цими садовими гномами. Чи це дійсно людину фізично знесили так, що зі снова буде все в порядку? Ролопкапування садового гнома прийде в тому, що ви фізично не вирішить. вашу тревогу. Можно не спать долгое время и вы заснете на какое-то время. Но постоянно не спать еще больше угробит вас. Если вы окапываете гномов, но думаете о каких-то своих проблемах с мужем, с братом, со сватом, со свекровью, то э, кроме того, что сад будет убран, вы не получите никакого удовольствия. Если вы получаете удовольствие от хобби, если это ваш любимый гном или ваша любимая роза, То сон у вас буде великолепне, і ви займаєтесь і тим, що нада. І роза буде щаслива, і гном буде тулубатися. Наші реакції і наші стани, навіть за їх умовної небажаності, це хороший сигнал про те, що з нами відбувається насправді. Будемо важнішими до себе. Гарного настрою і теплої зими.